Магаз круглый год принимает туристов, жителей и гостей из других районов региона. Ухоженные и благоустроенные скверы, парки, улицы, фонтаны, у которых всегда полно молодежи. Мне очень нравится. Здесь полно места, поэтому здесь много людей могут прийти. Особенно вечером, когда собираются много людей. Мы всей толпой в этот фонтан прыгаем, а потом мокрые идем домой. Я с другом пришел сюда играться с братом, вон там, вот в рубашке. Мы здесь всех обливаем, девочек, мальчиков. Чтобы Магаз стал еще краше и радовал глаз приезжих и местных, в администрации города трудится над его преображением каждый день. Так, в рамках комфортной городской среды в столице планируется благоустроить 4 общественные территории до конца этого года. Это территории, за которые голосовали жители города. Одна территория находится в 10-м микрорайоне города, между жилыми домами. Еще одна территория расположена по улице Гарчханова, это сквер такой небольшой. Также территория расположена по улице Кулиева, рядом с почтой. Территория вокруг домов будет облагорожена, благоустроена. Это будет место, скажем так, где горожане наши смогут выйти по вечерам прогуляться, посидеть, поговорить, хорошо провести время. Благодаря нацпроекту «Безопасные и качественные дороги» приведут в порядок и улицу Гарчханова. Здесь уже снят верхний слой асфальта, и в скором времени начнется укладка нового дорожного полотна. Завершат реконструкцию к концу июня. Старый асфальт уже санкира асфальт так кабель ждет, кабель хутыр, сберегающая лампочка, полностью освещение Озеленение территории, устройство игровых и спортивных площадок, парковок. В план благоустройства города включено и создание новых парковых зон. Город участвует в рамках в программе развития малых и средних городов. И в рамках этого проекта будет реализован парк. Вот как раз рядом с башней Согласия. Парк будет построен до конца года. Проект имеется, финансовые средства тоже выделяются. Улицы разбитых, а где-то не горящих фонарей уйдут в прошлое. В столице полностью наладят освещение. Работы начаты. Закончить их, по словам сотрудников администрации, планируют до Дня Республики 4 июня. По проспекту Зязькова уже обновили все светильники. Работа продолжается по улице Касима Кулиева. А также на ламповые фонари мы заменили. Продолжение проспекта Зязькова. Это у нас от Кулиева до проспекта Базоркина. Также произвели замену ламп высшего строя. И также и парковые, такие как Аллея Кадырова, Парк Победы, Шелковый путь. И работа на данном этапе будет продолжаться по всему городу. Все эти преобразования происходят по просьбам самих жителей. Обращения от них, поступающие в администрацию Магаза, сотрудниками оперативно обрабатываются, делится мэр города. На обращения эти мы очень быстро реагируем. В основном касаются обращения, бывают такого рода обращения, как забитая канализация, открытый люк, скажем так, необлагороженная территория домовая, детская площадка в ветхом состоянии находится. Намерены делать все для того, чтобы наш город расцветал, чтобы он стал, скажем так, одним из самых популярных для туристов и самым красивым среди всех городов нашего Северного Кавказа. Так, по обращениям жителей, острая проблема, связанная с вывозом мусора, властями города взята на карандаш и оперативно решена. Для этого местными властями приобретена новая техника. Было принято решение о приобретении дополнительной техники, были куплены дополнительные мусоровозы, и сегодня эта проблема решена. То есть мусор вывозится своевременно, и, скажем так, с этим проблем у нас нет. Есть у нас другая проблема, то что около придомовой территории некоторые жители города Магаз после ремонта своих квартир оставляют строительный мусор. Хотел бы обратиться к таким горожанам нашим, которые оставляют за собой этот мусор, с просьбой
не доводить ситуацию до того, что работники администрации будут вынуждены применять к ним меры административного принуждения. Для поддержания чистоты в городе ежедневно трудится более 50 работников ЖКХ. Убрать мусор, подмести улицы, обеззаразить воду в фонтанах. Фронт работ не маленький. Жилищно-коммунальное хозяйство города Магаз выполняет весь спектр работ, связанных с санитарной очисткой и благоустройством нашего города. Эти работы по механизированной уборке города, поливомоечные работы, ручная подборка, ручная уборка. Наше предприятие занимается тоже содержанием фонтанных комплексов города Магаз. Осуществляем подпитку, замену воды, ремонт, санитарно-техническое обслуживание. В мэрии отметили, обращаться со всеми проблемами жителям можно по горячей линии, номер которой можно найти на сайте администрации. А они обещают приложить все силы, чтобы сделать нашу столицу комфортнее и краше. Дана Плиева, Асхаб Белакиев, Новости 24.